гражданства до 21 лета. Кыргызстан является эндемичной зоной по заболеваниям эхинококозом и альвеококозом. По данным Департамента профилактики заболеваний и Госсанэпидемнадзора, ежегодно в республике регистрируется почти 1500 случаев эхинококоза и около 200 случаев альвеококоза. Учитывая актуальность данного заболевания, с целью снижения рецидивов и осложнений по запросу Минздрава получена гуманитарная помощь от Всемирной организации здравоохранения в виде лекарственного препарата альбендазол. Альбендазол – это очень критический медикамент, который лечит эхинококоз. Эхинококоз, к сожалению, еще распространен в Кыргызстане, и не только в одном регионе, а по всем регионам. И очень важно, конечно, иметь лечение своевременное, качественное лечение, но нужно и предотвращать, нужно объяснять населению, и что это важная, очень сложная болезнь. И очень важно, чтобы врачи и ветеринары работали сообща. За последние годы болезнь помолодела, что показывает напряженную эпизоотическую ситуацию среди животных, в частности домашних собак, которые являются основным источником заражения. Особого внимания заслуживают дети и лица молодого возраста, которые составляют от 58 до 65% среди больных, поступающих на оперативное лечение. К сожалению, в последние годы наблюдается рост заболеваний среди детей и юношей. Сами знаете, они чаще контактируют с домашними животными. Также многие поступают уже на поздней стадии эхинококоза, что усложняет лечение. Человек в цикле развития эхинококков является промежуточным хозяином и биологическим тупиком. Кроме этого, при заболевании, если раньше поражались в основном печень или легкие, то сейчас гельминты уже обнаруживаются в других жизненно важных органах. Своевременное, качественное и полноценное получение противорецидивной терапии в постоперационном периоде до 70% снижает риск появления осложнений и рецидивов заболевания. Данная гуманитарная помощь позволит больным получить консервативную и противорецидивную терапию на бесплатной основе. Сегодня видите, что мы получаем гуманитарную помощь от ВОЗ в количестве лекарственного препарата альбендазол. Общее количество составляет 435 тысяч таблеток. Сейчас мы будем распределять по регионам республики. Данный препарат будет выдаваться пациентам бесплатно. Профилактика заболевания заключается в соблюдении правил личной гигиены. Мыть овощи и фрукты как можно тщательнее. Мыть руки с мылом после каждого контакта с собакой, с домашними животными. Также специалист отмечает, что домашних питомцев, особенно собак, надо пролечивать у ветеринара специальными профилактическими препаратами против паразитов 4 раза в год. Ермек Куренкеев, Мирлан Джанабеков, ЛТР Бишкек. Потому что есть у нас очаги, некоторые районы, которые